Мне даже в голову не пришло, что их можно сделать круглые. Бам! Во, как. Блять, мудак ебаный! Молодець. Не поеду. Ты куда надо-то? Нахрен-то? Заебись, блядь. Наоборот, они...
Ёб твою мать. Ой, блядь, держи. А вот ты как должен меня пустить? Нет, не должен, конечно. Случаем применения закона о защите авторских прав мировой сети, действующего во Франции с 2009 года. Твою мать, ты чё, охренел? Мужчина на скачивание альбома Риа. Опа. Что это он делает? Что, блин? Ехал, блядь, а что так не Пиздец, да? Ой, что-то стоит. Ох ты ж. Палки, ни хрена себе. Ебал. Надо машину отгонять. Блядь, пизда, ебать.
照片。Вроде и должен был.